Приехала девушка на развал и говорит мне, говорит, поставьте, говорит, зимний развал. Я говорю, так вам сначала надо поставить зимнюю резину. Она говорит, это зимняя резина. Специально у меня, говорит, машина на автомате, говорит, поэтому, говорит, здесь написано автомат. Я говорю, а как вы определили, что она зимняя? Она говорит, вот, метель, говорит, плюс снег. Я сказал, что это не так. Она говорит, нихуя, говорит, здесь написано метель плюс снег. Но я ей когда сказал, что это написано с мая по сентябрь, она охуела.